Приветствую вас на канале Сад Огород своими руками. С приходом жары и повышением влажности многие огородные культуры подвергаются поражению различными грибковыми заболеваниями. Одно из самых опасных из них – это мучнистая роса. На винограде она называется аидиум. В этом видео хочу показать, как выглядит аидиум на винограде и как с ним можно достаточно эффективно бороться. Мое видео направлена на помощь прежде всего любителям-дачникам, у кого 1-2 куста, потому что у опытных виноградарей, кто занимается виноградом всерьез, они составляют схемы с росписью, когда какую обработку каким препаратом проводить. Все это делается четко по схемам, но у большинства дачников таких знаний нет, и вникать, в принципе, в это все нет времени. Поэтому будем уже решать вопрос с болезнью по мере ее обнаружения. И да, еще пару слов за аидиум. Друзья, впервые эта болезнь была описана в 1809 году, прошло более 200 лет, но несмотря на все изыскания, на все способы изучения, исследования, эта болезнь никуда не делась. Она повсеместно встречается то там, на кустах винограда. Ну что, пойдемте смотреть на нее. Свою дачу мы купили меньше, чем год назад, и винограда на ней пока нет. Однако меня попросила соседка посмотреть, что не так с ее 2 кустами на винограднику. Я сходил, посмотрел и сразу увидел, что это и есть аидиум. После обнаружения я провел обработку, о которой сейчас мы поговорим. Но давайте пару слов буквально об уходе за этим кустом. Какой уход? Ну, по сути, никакого. На зиму прикрывают, весной раскрывают. Обработок не проводилось ни одной, ни весной, ни летом. Вот, по подкормкам, ну, честно говоря, не знаю, но, по-моему, тоже с подкормками тут, ну, не было, наверное, их. Поливы, да, иногда поливы. По формировке я однажды тут поломал некоторые пасынки в междоузлиях, но уже смотрю, опять пасынки понарастали, да, и поприщипывал некоторые верхушки. Но это было давно, единовременно. До этого куст был загущенный, а что происходит в загущенном растении? Конечно же, застой воздуха, который удерживает между листьев влагу, и вот в этой влажной среде, плохо проветриваемым, это идеальные условия для возникновения различных грибковых заболеваний. Вот видите, тут цветок уже пошел расти, какой красивый. Вот. Ну, неудивительно, что не было обработок, загущенное растение. Вот мы и имеем аидиум. Давайте же на него посмотрим. Кисть винограда, которая уже начинает вызревать. Видите, вот они, полопанные ягоды. Это такой явный признак поражения аидиумом. И я смотрю таких ягод на кисти, ну, до 20%. Если не остановить, то мы рискуем потерять значительную часть урожая. Друзья, в чем сейчас трудность борьбы с аидиумом? В том, что на наливе и на вызревании уже частично ягоды. Это та часть урожая, которую хотелось бы, понятное дело, сохранить и использовать по назначению. Поэтому не все препараты подойдут для борьбы с аидиумом именно на такой стадии развития кисти, когда идет вызревание. Нужно применять особые препараты, у которых маленький срок ожидания. Химические, синтетические препараты, они имеют достаточно большой срок ожидания. Тогда смысла обрабатывать и не увидеть вот этот урожай из-за того, что его нельзя будет кушать после обработки тяжелыми препаратами. Но я не вижу смысла в таких обработок. Чем мы обрабатывали? Мы обрабатывали серой. Мы уже не первый год достаточно эффективно боремся с аидиумом препаратом Оракул Сера Актив. Это сера в жидком виде. Есть препараты от аидиума на основе серы коллоидной, но в порошкообразной форме. Так вот, в жидком виде препарат легче усваивается растением. И к тому же Оракул Сера Актив решает для нас 3 задачи. Первое – это фунгицидная задача. Очень эффективно лечит такие заболевания, как мучнистая роса, аидиум, как американская мучнистая роса. В качестве профилактики хорошо помогает от альтернариоза и от серой гнили. Это первое направление. Второе направление – это подкормочное. Без серы растения плохо усваивают азот. И, допустим, подкармливаете азотом свои растения, но они все равно стоят желтые. Возможно, растениям не хватает
как раз таки серой. Одна обработка по листу серой, растение начинает усваивать азот и сразу зеленеет и трогается в рост. И третье направление, которое решает обработка этим препаратом, это акарицидная. Достаточно эффективно борется с различными клещами на винограде, на клубнике, на огурцах в том числе. И заметьте, это все такие культуры, у которых, которым нужны препараты с коротким сроком ожидания. У Оракул Серый Актив срок ожидания 3-5 дней. Потом можно ягоды помыть под проточной водой и использовать для приема в пищу. При работе с этим препаратом нужно соблюдать меры личной гигиенической безопасности, потому что имеет резкий запах. Не работать в ветреную погоду. Нормы применения, которые мы используем, если в качестве подкормки, а подкармливать я становлюсь и рабочим раствором прохожу абсолютно все растения, вплоть до газонной травы, что сразу сказывается на ней. Она сразу становится более зеленой, даже без дополнительной подкормки азотом. Так вот, друзья, если подкормка 30-60 мл на 10 литров воды, если в качестве лечения 60-80 мл препарата на 10 литров воды. Работаем по всему кусту винограда от оидиума, и при необходимости через 7 дней такую обработку можно повторить для закрепления лечебного эффекта. Вот что хотел рассказать в этом видео. Надеюсь, для вас оно было полезным и вам поможет. Ссылку на препарат Оракул Сера Актив оставлю внизу в описании под этим видео. Можете по ней перейти и заказать у Татьяны Викторовны. На этом закончу. Спасибо за внимание. Всего вам доброго.